Здравствуйте! Здесь заговор, молитва, аффирмации на Новый год. Духи любви и тепла, прошу вас быть в доме моем в новом году, чтобы любовь приумножалась, чтобы тоска ушла, чтобы в доме было счастье и любовь, чтобы все домашние были живы и здоровы. Новый год — новое богатство. Новый год — новое счастье. Новый год — новое богатство. Чтобы мы были вместе всегда и везде. Чтобы мы были вместе всегда и везде. К Богу Всевышнему обращаюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Душою открываюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Распахнуты мысли и чувства. Благослови мой Новый год, ваше имя. Нет во мне хитрости. Благослови мой Новый год, ваше имя. В доме моем чистота, покой, уют. Ваше имя. Жизнь в дом мой вдохни. Любовью награди. Жизнь в дом мой вдохни. Любовью меня, ваше имя, награди. Пусть будет у моих родных все хорошо. Лучиком радостным награди. Светло пусть будет всегда, пусть будет достаток всегда. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Сказанному быть, сказанному быть, сказанному быть. Пусть любовь и удача будет со мной. Новый год — новое богатство. Пусть гостят почаще в моем доме покой, радость и богатство. Новый дом — новое богатство. Благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Ярким покрывалом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Новый год — новое богатство. Я стану отрадой любимой. Наградой всем, кто меня любит, кто меня ценит, кто меня не бросит, кто мне не изменит. Меня любовью окутай. Меня в любовью окутай. Новый год — новое богатство. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни во имя Отца и Сына и Духа Святого. Как Творец Бог небо и землю создал, и воду, и звезды укрепил. И как на земле нас поселил, так пошлет мне Творец любовь и богатство. Новый год — новое богатство. Творец, Господь,
твердо утвердил и крепко укрепил. Жилы мои, кости мои, счастье мою, жизнь мою, ваше имя. Так весь год будет счастье. Новый год, новое богатство. На все четыре стороны, на север, на юг, на запад и на восток. Новый год, новое богатство. Из земли все воды вытекают, прочь всю беду прогоняют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Новый год, новое богатство. Новый год, новое богатство. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Новый год, славный год наступает. Новый год, славный год наступает. Удачу великую мне обещает. Новый год, славный год наступает. Удачу великую мне обещает. Буду я во всем преуспевать, несчастья и горечи мне не знать. Буду я во всем преуспевать, неудачи и горести мне не знать. Буду я во всем преуспевать, удачи и горести мне не знать. Новый год, новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Соберу я монетки, завяжу в узелок. Полежите, волшебные, будет вам срок. И каждой монетке приятности, и каждой монетке счастье. И постепенно... Жизнь моя сладкая. Приманивайте монетки счастья в мою жизнь. Собирайте радость и богатство. И отмечены богатством все дни мои будут. И дни мои будут долгие и счастливые. Чтобы праздники были щедрые и богатые. И чтобы я все свое счастье для себя имела. Чтобы звонкие монетки счастьем обернулись. Те, что я в узелок волшебный завязала. Спрячу я узелок, и настанет чудо. И монетки притянут удачу и счастье. В 100 раз, в 1000 раз, в 500 раз, в 1 000 000 раз. Монетки счастливые, монетки радостные. Сторицы возвратите, все богатство дайте, чтобы удача меня всегда сопутствовала. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. В январе что хочу, то и сбудется. В феврале все желания исполнятся. В марте многого буду желать, и отказа мне ни в чем не будет. В апреле все, чего захочу, все непременно получу. В мае стоит лишь мне только загадать, и желание свершаться опять. В июне желаемому быть. Стоит только мне воды испить. В июле не знать мне тревог. Все желания придут на порог. В августе звездами путь мой усыпь, чтоб желания свершились мои. В сентябре, словно тайна извне, все желания вернутся ко мне. И октябрь не подведет, для желаний свершение найдет.
В ноябре же чего я хочу, от других людей получу. А декабрь он, как итог, сокровенным желанием срок. Слово мое крепкое, слово мое крепкое, слово мое крепкое. Встану я рано поутру, благословлю все творение Божье на земле и на небе, воздух, воду, солнце, месяц, звезды. Благословлю все, что вокруг, и благословлю день грядущий. Господу Творцу моему помолюсь, и у Господа попрошу благословение. Сегодня и во веки веков. Счастье, вернись ко мне. Господи, дай дому моему счастье, всем домашним моим. Хлеба насущного, сребла, злата и всего доброго, хорошего. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня от любого колдовства, от порчи, от вора, от сглаза. Да будет так, да будет так, да будет так. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Новый год, славный год наступает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Буду я во всем преуспевать, несчастья и горечи мне не знать. Буду я во всем преуспевать, неудачи и горести мне не знать. Буду я во всем преуспевать, удачи и горести мне не знать. Новый год, новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Соберу я монетки, завяжу в узелок. Полежите, волшебные, будет вам срок. И каждой монетке приятности, и каждой монетке счастье. И постепенно жизнь моя сладкая. Приманивайте монетки счастье в мою жизнь. Собирайте радость и богатство, и отмечены богатством все дни мои будут, и дни мои будут долгие и счастливые. Чтобы праздники были щедрые и богатые, и чтобы я все свое счастье для себя имела. Чтобы звонкие монетки счастьем обернулись, те, что я в узелок волшебный завязала. Спрячу я узелок, и настанет чудо, и монетки притянут удачу и счастье.
в 100 раз, в 1000 раз, в 500 раз, в 1 000 000 раз. Монетки счастливые, монетки радостные, сторицы возвратите, все богатство дайте, чтобы удача меня всегда сопутствовала. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. В январе что хочу, то и сбудется. В феврале все желания исполнятся. В марте многого буду желать, и отказа мне ни в чем не будет. В апреле все, чего захочу, все непременно получу. В мае стоит лишь мне только загадать, и желание свершаться опять. В июне желаемому быть, стоит только мне воды испить. В июле не знать мне тревог, все желания придут на порог. В августе звездами пусть мой усыпь, чтоб желания свершились мои. В сентябре, словно тайна извне, все желания вернутся ко мне. И октябрь не подведет, для желания свершения найдет. В ноябре же, чего я хочу, от других людей получу. А декабрь он, как итог, сокровенным желанием срок. Слово мое крепкое, слово мое крепкое, слово мое крепкое. Встану я рано поутру, благословлю все творение Божье на земле и на небе, воздух, воду, солнце, месяц, звезды. Благословлю все, что вокруг, и благословлю день грядущий. Господу Творцу моему помолюсь, и у Господа попрошу благословения. Сегодня и во веки веков. Счастье, вернись ко мне. Господи, дай дому моему счастье, всем домашним моим. Хлеба насущного, сребла, злата и всего доброго, хорошего. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня от любого колдовства, от порчи, от вора, от сглаза. Да будет так, да будет так, да будет так. Духи любви и тепла, прошу вас,
быть в доме моем в новом году, чтобы любовь приумножалась, чтобы тоска ушла, чтобы в доме было счастье и любовь, чтобы все домашние были живы и здоровы. Новый год — новое богатство. Новый год — новое счастье. Новый год — новое богатство. Чтобы мы были вместе всегда и везде. Чтобы мы были вместе всегда и везде. К Богу Всевышнему обращаюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Душою открываюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Распахнуты мысли и чувства. Благослови мой Новый год, ваше имя. Нет во мне хитрости. Благослови мой Новый год, ваше имя. В доме моем чистота, покой, уют, ваше имя. Жизнь в дом мой вдохни, любовью награди. Жизнь в дом мой вдохни, любовью меня, ваше имя, награди. Пусть будет у моих родных все хорошо, лучиком радостным награди. Светло пусть будет всегда, пусть будет достаток всегда. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Сказанному быть. Сказанному быть. Сказанному быть. Пусть любовь и удача будет со мной. Новый год — новое богатство. Пусть гостят почаще в моем доме покой, радость и богатство. Новый дом — новое богатство. Благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новое богатство. Духи любви и тепла, прошу вас быть в доме моем в новом году, чтобы любовь приумножалась, чтобы тоска ушла, чтобы в доме было счастье и любовь, чтобы все домашние были живы и здоровы. Новый год, новое богатство. Новый год — новое счастье. Новый год — новое богатство. Чтобы мы были вместе всегда и везде. Чтобы мы были вместе всегда и везде. К Богу Всевышнему обращаюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Душою открываюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Распахнуты мысли и чувства. Благослови мой Новый год, ваше имя. Нет во мне хитрости. Благослови мой Новый год, ваше имя. В доме моем чистота, покой, уют, ваше имя.
жизнь в дом мой вдохни, любовью награди. Жизнь в дом мой вдохни, любовью меня ваше имя награди. Пусть будет у моих родных все хорошо, лучиком радостным награди. Светло пусть будет всегда, пусть будет достаток всегда. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Сказанному быть. Сказанному быть. Сказанному быть. Пусть любовь и удача будет со мной. Новый год — новое богатство. Пусть гостят почаще в моем доме покой, радость и богатство. Новый дом — новое богатство. Благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Ярким покрывалом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Новый год — новое богатство. Я стану отрадой любимой, наградой всем, кто меня любит, кто меня ценит, кто меня не бросит, кто мне не изменит. Меня любовью окутай. Меня в любовью окутай. Новый год — новое богатство. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Как Творец Бог небо и землю создал, и воду, и звезды укрепил. И как на земле нас поселил, так пошлет мне Творец любовь и богатство. Новый год — новое богатство. Творец Господь твердо утвердил и крепко укрепил жилы мои, кости мои, счастье мою, жизнь мою, ваше имя. Так весь год будет счастье. Новый год — новое богатство. На все четыре стороны, на север, на юг, на запад и на восток. Новый год — новое богатство. Из земли все воды вытекают, прочь всю беду прогоняют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива,
порчи с глаза и даже родового проклятия. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Новый год — новая любовь. Новый год — новое богатство. Ярким покрывалом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Новый год — новое богатство. Я стану отрадой любимой, наградой всем, кто меня любит, кто меня ценит, кто меня не бросит, кто мне не изменит. Меня любовью окутай. Меня в любовью окутай. Новый год — новое богатство. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Как Творец Бог небо и землю создал, и воду, и звезды укрепил. И как на земле нас поселил, так пошлет мне Творец любовь и богатство. Новый год — новое богатство. Творец Господь твердо утвердил и крепко укрепил жилы мои, кости мои, счастье мою, жизнь мою, ваше имя. Так весь год будет счастье. Новый год — новое богатство. На все четыре стороны, на север, на юг, на запад и на восток. Новый год — новое богатство. Из земли все воды вытекают, прочь всю беду прогоняют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Новый год — славный год наступает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Буду я во всем преуспевать, несчастья и горечи мне не знать. Буду я во всем преуспевать, неудачи и горести мне не знать. Буду я во всем преуспевать, удачи и горести мне не знать. Новый год, новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Соберу я монетки, завяжу в узелок. Полежите, волшебные, будет вам срок. И каждой монетке приятности, и каждой монетке счастье. И постепенно... Жизнь моя сладкая. Приманивайте монетки счастья в мою жизнь. Собирайте радость и богатство. И отмечены богатством все дни мои будут. И дни мои будут долгие и счастливые. Чтобы праздники были щедрые и богатые.
и чтобы я все свое счастье для себя имела. Чтобы звонкие монетки счастьем обернулись. Те, что я в узелок волшебный завязала. Спрячу я узелок, и настанет чудо, и монетки притянут удачу и счастье. В 100 раз, в 1000 раз, в 500 раз, в 1 000 000 раз. Монетки счастливые, монетки радостные. 100 рицей возвратите, все богатство дайте, чтобы удача меня всегда сопутствовала. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. В январе что хочу, то и сбудется. В феврале все желания исполнятся. В марте многого буду желать, и отказа мне ни в чем не будет. В апреле все, чего захочу, все непременно получу. В мае стоит лишь мне только загадать, и желание свершаться опять. В июне желаемому быть, стоит только мне воды испить. В июле не знать мне тревог, все желания придут на порог. В августе звездами путь мой усыпь, чтоб желания свершились мои. В сентябре, словно тайна извне, все желания вернутся ко мне. И октябрь не подведет, для желания свершение найдет. В ноябре же, чего я хочу, от других людей получу. А декабрь он, как итог, сокровенным желанием срок. Слово мое крепкое, слово мое крепкое, слово мое крепкое. Встану я рано поутру, благословлю все творение Божье на земле и на небе, воздух, воду, солнце, месяц, звезды. Благословлю все, что вокруг, и благословлю день грядущий. Господу Творцу моему помолюсь, и у Господа попрошу благословение. Сегодня и во веки веков. Счастье, вернись ко мне. Господи, дай дому моему счастье, всем домашним моим. Хлеба насущного, сребла, злата и всего доброго, хорошего. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя,
от злого слова и от дела лихого. Храните меня от любого колдовства, от порчи, от вора, от сглаза. Да будет так, да будет так, да будет так. Духи любви и тепла, прошу вас быть в доме моем в новом году, чтобы любовь приумножалась, чтобы тоска ушла, чтобы в доме было счастье и любовь, чтобы все домашние были живы и здоровы. Новый год, новое богатство. Новый год, новое счастье. Новый год, новое богатство. Чтобы мы были вместе всегда и везде. Чтобы мы были вместе всегда и везде. К Богу Всевышнему обращаюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Душою открываюсь. Благослови мой Новый год, ваше имя. Распахнуты мысли и чувства. Благослови мой Новый год, ваше имя. Нет во мне хитрости. Благослови мой Новый год, ваше имя. В доме моем чистота, покой, уют, ваше имя. Жизнь в дом мой вдохни. Любовью награди. Жизнь в дом мой вдохни. Любовью меня, ваше имя, награди. Пусть будет у моих родных все хорошо. Лучиком радостным награди. Светло пусть будет всегда. Пусть будет достаток всегда. Новый год, новое богатство. Новый год, новое богатство. Новый год, новое богатство. Сказанному быть. Сказанному быть. Сказанному быть. Пусть любовь и удача будет со мной. Новый год, новое богатство. Пусть гостят почаще в моем доме покой, радость и богатство. Новый дом, новое богатство. Благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи, сглаза и даже родового проклятия. Новый год, новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи сглаза и даже родового проклятия. Новый год, новая любовь.
Новый год – новое богатство. Новый год – новая любовь. Новый год – новое богатство. Ярким покрывалом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Ярким одеялом любви меня окутай. Новый год – новое богатство. Я стану отрадой любимой, наградой всем, кто меня любит, кто меня ценит, кто меня не бросит, кто мне не изменит. Меня любовью окутай. Меня в любовью окутай. Новый год – новое богатство. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Всевышний Творец, благослови. Любовь и счастье мне верни. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Как Творец Бог небо и землю создал, и воду, и звезды укрепил. И как на земле нас поселил, так пошлет мне Творец любовь и богатство. Новый год — новое богатство. Творец Господь твердо утвердил и крепко укрепил жилы мои, кости мои, счастье мою, жизнь мою, ваше имя. Так весь год будет счастье. Новый год — новое богатство. На все четыре стороны, на север, на юг, на запад и на восток. Новый год — новое богатство. Из земли все воды вытекают, прочь всю беду прогоняют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Земля-матушка исцеляет, звезды вдохновляют. Новый год — новое богатство. Новый год — новое богатство. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Добра не забываю, благодарение вручаю. Новый год, славный год наступает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Новый год, славный год наступает. Удачи великую мне обещает. Буду я во всем преуспевать, несчастье и горечи мне не знать. Буду я во всем преуспевать, неудачи и горести мне не знать. Буду я во всем преуспевать, удачи и горести мне не знать. Новый год, новое богатство. А я благодарю Творца за исцеление меня и всех тех, кто меня сейчас слышит, от любого негатива, порчи с глаза и даже родового проклятия. Соберу я монетки, завяжу в узелок. Полежите, волшебные, будет вам срок. И каждой монетке приятности, и каждой монетке счастье. И постепенно жизнь моя сладкая. Приманивайте монетки счастья в мою жизнь. Собирайте радость и богатство. И отмечены богатством все дни мои будут. И дни мои будут долгие и счастливые. Чтобы праздники были щедрые и богатые. И чтобы я все свое счастье для себя имела. Чтобы звонкие монетки счастьем обернулись. Те, что я в узелок волшебный завязала. Спрячу я узелок, и настанет чудо. И монетки притянут удачу и счастье. В 100 раз, в 1000 раз, в 500 раз, в 1 000 000 раз. Монетки счастливые, монетки радостные,
сторицей возвратите, все богатство дайте, чтобы удача меня всегда сопутствовала. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. День ото дня и навсегда. В январе что хочу, то и сбудется. В феврале все желания исполнятся. В марте многого буду желать, и отказа мне ни в чем не будет. В апреле все, чего захочу, все непременно получу. В мае стоит лишь мне только загадать, и желания свершатся опять. В июне желаемому быть, стоит только мне воды испить. В июле не знать мне тревог, все желания придут на порог. В августе звездами путь мой усыпь, чтоб желания свершились мои. В сентябре, словно тайна извне, все желания вернутся ко мне. И октябрь не подведет, для желания свершение найдет. В ноябре же, чего я хочу, от других людей получу. А декабрь он, как итог, сокровенным желанием срок. Слово мое крепкое. Слово мое крепкое. Слово мое крепкое. Встану я рано поутру, благословлю все творение Божье на земле и на небе, воздух, воду, солнце, месяц, звезды. Благословлю все, что вокруг, и благословлю день грядущий. Господу Творцу моему помолюсь, и у Господа попрошу благословения. Сегодня и во веки веков. Счастье, вернись ко мне. Господи, дай дому моему счастье, всем домашним моим. Хлеба насущного, сребла, злата и всего доброго, хорошего. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Зима, весна, осень, лето, не оставьте меня без ответа. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня, ваше имя, от злого слова и от дела лихого. Храните меня от любого колдовства, от порчи, от вора, от сглаза. Да будет так, да будет так, да будет так.